Мы сегодня имеем возможность слушать Слово Божье, братья и сестры. Было время, такой возможности не было. Таких служений не было. Было время, служения шли за закрытыми окнами и дверями. Было время, люди молились в тюрьмах и в лагерях. А сегодня Бог говорит. И Бог говорит, о земля, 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 слушай Слово Господнее. Потому что будет день, когда голос его прекратится. Но сегодня он еще говорит. И вы знаете, братья и сестры, мы размышляли с братьями перед этим служением. Я хочу именно то, что положил Бог мне на сердце, они меня поддержали. И я буду читать несколько мест священного писания. И вместе мы будем рассуждать. Но прежде, чем я буду читать Слово Божье, я прочитаю одну записку, которую я прочитал. Она есть здесь у меня. И в этой записке написано два слова. «Доколе Господи». Может быть, вы не задумывались, братья и сестры, над таким словом «доколе Господи». Доколе будет болеть? Доколе будет горе? Доколе будет беда в моем доме? Доколе будет все то, что я сегодня не хотел бы? Доколе, Господи? И я верю, что на это место ехали очень многие люди. А может быть, даже большинство людей, читая эти записки, вы могли бы убедиться с этим вопросом. Доколе, Господи? И читаю такое место Писания, два места. Это есть записано деяние святых апостолов, проповедь Петра, апостола Петра. Но я ее не читаю, всю только один стих и второй ниже. Итак, 37 стих говорит, слыша это, они умилились сердцем и сказали Петру и прочим апостолам, что нам делать, мужи братья. Петр же сказал им, покайтесь, и докрестится каждый из вас во имя Иисуса Христа для прощения грехов, и получите дар Святого Духа. Хвала Богу! И второе место Писания, это есть записано в Псалмах. И читаю один стих. Десятый Псалом, и третий стих говорит так. «Когда разрушены основания, что сделает праведник? Братья и сестры, я прочитал два вопроса. Записки вопрос и два вопроса. Как бы оно ни было, братья сегодня рассуждая, говорят, братья, не играйте в церковь. Не играйте в служение, просто лишь бы только было видно. Нам нужна сила Божья. Нам нужен ответ. Аминь. Нам нужна сегодня помощь, братья и сестры. Нам сегодня нужна реальная сила Божья в наших домах. Аминь. Аминь. Мои дорогие, задавался вопрос, что нам делать, мужи и братья? Люди тоже слушали апостола Петра. И дальше задают, ну а что делать? У меня семья рушится. О, если бы вы читали эти записки. Братья и сестры, что не записка так разрушение семьи, что не записка так беда с детьми, что не записка так беда с мужем, с женою. Мой брат сестра, кто придет? Аминь. Кто придет помочь это? Кто сделает, чтобы был этот мир и был этот покой? Что делать, стоит вопрос. И я сегодня хочу задать вам этот тот же самый вопрос. Если вы пришли на это место, братья и сестры, с этим вопросом и ждете ответа и думаете, вот помолятся вот здесь, и у меня придет мир, брат мой, сестра моя, дорогая, Бог говорит нам, а если основания разрушены, что сделает праведник? Основание, я думаю, вы разумеете, что такое основание дома, основание любого, так сказать, семейного круга. Если семья разваливается, и уже нету никакой надежды на то, чтобы был там мир, что сделает праведник, стоит вопрос. Стоит вопрос сегодня, мои братья и сестры, и люди разводят руками. И мы часто проповедуем и говорим. И ударение делаем, братья и сестры, на том, что нужно покаяться, нужно прийти до Бога, нужно именно исповедоваться. Но здесь стоит вопрос, а что сделает праведник? Аминь! Аминь! Мне сегодня стоит вопрос, неужели на этом месте нет праведников? Вечный мой Бог, твой контроль идет по стану народа, неужели здесь праведников. Аминь. Кто бы стал, кто бы кадильницу взял, кто бы сегодня не шел, а побежал в эту семью. Аминь. Сегодня много бегают, и много ищут, и ищут целителей, и ищут помазанников, но надо найти Господа, аминь. Но кто пойдет туда? Кто с кадильницей пойдет стать между живыми и мертвыми? Вечный мой Господь, неужели здесь нет таковых? Вечный Бог, меня сегодня стоит перед Тобою вопрос, Боже, Боже, если опустились руки праведника. Аминь. А они опускаются. Мы сегодня видим разрушение семьи. Мы сегодня видим сеть интернета поглотила христиан. Мы видим сегодня это мамона или сребролюбие это поглотило христиан. Сегодня не могут остановиться ни при чем. Копают, делают и все, что хотишь. Но, братья и сестры мои дорогие, беда за бедой, горе за горем, авария за аварией. Боже, что нам делать? Аминь. Неужели нет ответа, братья и сестры? Неужели уже сегодня стоит тупик? Неужели мы сегодня как христиане будем говорить только о, как хорошо нас Бог благословляет, братья и сестры? Горе за горем в домах, аминь. Беда за бедою. Плач за плачем. Что делать нам сегодня? Неужели Господи, ты изменился? О нет, мои дорогие, мы сегодня исповедуем, что сила Святого Духа есть на земле. Аминь. Аминь. Она в силе. Аллилуйя. Она в действии. Слава Богу. Но сегодня что происходит со мною? Почему эти вопросы звучат во мне? Я еду в Збуш, и вся моя надежда, Боже, я там положу эту записку. Но ты возвратишься домой, но ты придешь в ту самую семью, но ты придешь в тот самый дом, что дальше делать? Аминь. Церква дорогая, братья, сестры мои дорогие, я сегодня не есть теорик, я сегодня больше прошу, Боже, дай мне быть практиком. Аминь. Дай мне быть сегодня таким, чтобы моя молитва была услышана тобою. Вечный мой Господь, а и мое сегодня желание, моя просьба пред Богом Боже, помоги мне лучше идти в дом плача, нежели в дом пира. Вечный Бой Бог, я верю, сегодня Бог есть среди нас. Аминь. Сегодня праведники есть среди нас. Аллилуйя, аминь. Сегодня есть те помазанники среди нас. Аллилуйя, аминь, на которых опочивает Дух Святой, но опустились ихние руки развал идет, Боже, что дальше? А я сегодня хочу, братья и сестры, обратиться к вам, праведники, обратиться к вам, служителя, обратиться к вам, те, которые, может быть, сегодня смотрите и думаете, а что дальше будет? Братья и сестры, Бог нас собрал на это место. Аллилуйя, аминь. Бог нас собрал на это место и говорит, и говорит, как говорил до Ильи, Илья, восстанови жертвенник, аминь. Восстанови, камень за камнем бери. Может быть тебе тяжело, может быть все люди на тебя смотрят, что будет дальше, что будет дальше? Беда идет, нету горы, то есть нету радости, нету той победы, нету дождя, что будет дальше? А ты, Господь, а ты Бог, на что же ты смотришь? а он смотрит на Илью. А он смотрит на этого Илью. Трудно. Все люди смотрят, а он камень за камень катает. Я не думаю, что он мог легко их его поднять, но он катает камень за камнем. И дальше, когда он восстановил этот жертвенник, он не обратился до Израиля, а он говорит, Господи, Боже, я все сделал по слову Твоему. Аминь. Вечный мой Господь, я сегодня хотел бы, братья и сестры, чтобы вы праведники у ваших домах, аллилуйя, аминь, священники в ваших домах, аллилуйя, аминь, восстановили жертвенники свои, Аллилуйя, аминь. Восстановили в ваших семьях. Вы сегодня пишете записки, а Бог хочет, чтобы ты жертвенник восстановил. Аминь. Аминь. Готов ли ты его восстанавливать? Готов ли срубить священное дерево Ваала и восстановить жертвенник Господень. Аминь. Аминь. Он хочет, чтобы ты начал это делать перед твоими детьми. Аллилуйя. Аминь. Чтобы твоя жизнь, моя жизнь, она была в мыслях жизни непорочной. Где, братья и сестры? В доме своем. Аминь у доме своем. И если я буду сегодня мыслить и ходить путем непорочности, мои дети увидят это. Аллилуйя, аминь. Мое родство увидит, братья, сестры. Но если в наших домах появились вааловые жертвенники, беда пришла в наши дома. Пришла беда в наши дома. И стоит вопрос, а что делать нам? А что делать? Братья и сестры, легко написать записку, но сегодня Бог призывает священники, аллилуйя, аминь, поднимите свои руки, сына Раудес, поднимите свои руки, аллилуйя, аминь, ибо небо ждет ответа, а вы Аллилуйя, аминь. Готовы ли восстанавливать жертвенники в домах ваших? Готовы ли с семьей склонить колени свои? Аллилуйя, аминь. Готов ли ты, священник, поднять голос молитвы? И во все услышание своей семьи назвать имена своих дочерей и сыновей. Аллилуйя, аминь. Они наркоманы, они пьяницы, они отступники. Но их имя пусть звучит твоей, твоей молитве. Аллилуйя, аминь. Звучит ли оно сегодня?

ты ехал только сюда и думал, о, будет ли ответ, доколе, Господи, а Бог говорит тебе сегодня, аллилуйя, аминь, ошибку поправ свою, аллилуйя, аминь, поправ свою ошибку, не вини детей своих, а вини себя сегодня, аминь, аминь, упустил многое, не заговорил, когда надо было, не склонился, когда надо было, не заговорил истины своим детям, и дети ушли в мир, а сегодня вопиешь на небо милостиво. всего. Аллилуйя! Аллилуйя, аминь! А отче идет контроль, братья и сестры, и контроль идет моего духа, моей души. Аллилуйя, аминь! Ава, Отец, что делаю я в своей семье? Аллилуйя, что делаете вы в своей семье? Аллилуйя, аминь. Дорогая молодежь, что делаете вы своим родителям? Бог сегодня смотрит на вас. Аллилуйя, аминь. Аллилуйя, аминь. И небо готово отвечать. Ава, Отец, я читаю еще одно место Писания. Это есть записано, братья и сестры, на, на страницах Библии. И Бог говорит до нас таковым словом. Это есть первая книга царств. Тридцатая глава. И слово Господне говорит. Но Давид, седьмой стих и ниже. Но Давид укрепился надеждою на Господа своего. На Господа Бога своего. Братья и сестры, я пол стиха прочитал. Но здесь есть написано еще так. Давид сильно был смущен, так как народ хотел побить его камнями, ибо скорбел душею весь народ, каждый о сыновьях своих и дочерях своих. Братья и сестры, я не знаю, я хочу задать вопрос, кто не имеет такой нужды о сегодняшней семье, о своих детях? Я не знаю, есть ли здесь таковые но я хочу задать вопрос, а кто имеет об этом нужду? Аминь. Аминь, вечный мой Бог. Ты поднял свою руку и имеешь эту нужду. Аллилуйя, аминь. О своих сыновьях, о своих дочерях. Но Давид допустил одну ошибку, братья и сестры. И когда он в своем сердце сказал, о, придет когда-то время, и я попаду в руки Саула. Меня выхода больше нет. Придет, значит, я лучше убегу на чужую территорию. Мои дорогие, и когда Он это сделал, пришла беда в Его дом, пришло горе в Его дом. Почему? Почему? Потому что надежда была на спасение свое. Надежда была на себя. Надежда была, я укроюсь там, и меня там никто не достанет. Я укроюсь и буду в безопасности, но пришла беда. Братья и сестры, но когда эта беда посетила, Давид уразумел. Давид задумался. И когда смущение было, и когда основание уже полностью все рушилось. Братья и сестры, жен нету, детей нету, все сожжено, всех забраны и люди настолько настроены против Давида, что готовы побить камнями. И тогда, и тогда, какой выход? Стоит вопрос, а что делать, братья? А что делать, сестры? Мужи, братья, что мне делать? И Библия говорит, и Давид укрепился надеждою на Господа. Аминь. Аминь. Какая надежда твоя сегодня? Аллилуйя. Аминь. Вечный мой Бог. Аллилуйя. Аминь. Какая надежда твоя сегодня? Надежда только, что здесь помолятся, в твоем доме будет мир? Или надежда на то, что Господь с тобою войдет в твой дом? Аминь. Аминь. Какая надежда? Ты, может быть, так же само будешь... Говорить, ты так же само будешь поступать, ты так же само будешь отвечать своему мужу, своим детям, а здесь молитва, и чтобы Бог делал. Я привожу такой один маленький пример. Одна сестра, она постоянно приходила в собрание и всегда просила помолиться за своего мужа, который сильно пьет. Алкоголик. Алкоголик. И этот алкоголик, как бы оно ни было, мы все понимаем, в народе так говорят, алкоголик. И вот она просит, помолитесь, помолитесь, и люди молятся. И вот однажды Бог задает ей вопрос. Простой вопрос. Когда она поднялась, чтобы попросить, ей Бог задает вопрос, а кто он тебе? Братья и сестры, как вы думаете, надо было ответить? И когда она молчала, Бог задает второй раз вопрос, а кто он тебе? И эта душа уразумела. Уразумела этот вопрос и поняла ответ. И когда она поняла, она пришла в свой дом. Она приготовила свой дом. Она убрала, она приготовила кушать, она все сделала, что могла, и ожидает своего мужа, а муж приходит пьяный. Муж приходит сильно пьяный, она его помогла, раздевся, посадила его, он смотрит на это все, может быть и не понимал сразу, но она пошла, налила умывальницу воды, подошла к нему, склонилась на колени перед ним. И начала снимать с него ботинки. И когда она начала снимать ботинки, сняла и начала мыть ему ноги, он говорит к ней, ты что, алкоголику моешь ноги? Она говорит, нет, не алкоголику, я мою ноги моему любимому мужу. Аминь. Три слова, братья и сестры. Ты мой любимый муж. Аллилуйя, аминь. И эти три слова хватило для спасения его, аллилуйя, души. Вечный мой Господь, аллилуйя, аминь. Что нам делать, мужи, братья? Придем домой, что делать нам надо? О, вечный Бог, основания разрушены, на праведник их может восстановить силою Бога. Аллилуйя, склониться, умолиться, братья и сестры, и небо будет действовать, хвала Богу. Аллилуйя! Сегодня силен Господь, слава Ему! Сегодня Дух Святой есть, аллилуйя, действующий. И то, чего не может человек, может сила Святого Духа сделать. Поменять сердце, аллилуйя! Поменять все мысли, поменять все. Ты что, алкоголику моешь ноги? Нет, не алкоголику, я мою ноги любимому мужу, слава Богу! О, церква дорогая, контроль идет Господь, аллилуйя, аминь. Кто в наших домах? Наркоманы. Кто в наших домах? Алкоголики. Кто в наших домах? Блудники, прелюбодеи. Кто в наших домах? Аллилуйя, аминь. А Бог нас хочет послать в эти дома. Хвала Богу. Аллилуйя! Он говорит тебе и мне сегодня, укрепись надеждою на Господа. Аллилуйя! иди в свой дом, а и он пойдет с тобою. Слава Богу! О, церковь дорогая, я сегодня не фантасты, говорю, я сегодня реального Бога проповедую. Слава Богу! Потому что было время, и сам переживал немало. Однажды, будучи, когда я был в армии, я не заберу вашего долгого внимания, но один такой эпизод пришел мне на память, когда все делали для того, чтобы перевоспитать, перевоспитать, чтобы человек не верил Бога. И разные методы были. Были методы избиения, были методы и другие. И вот один из методов, который они применили, это было пятница. Я возвращался с солдатом из работы. Вызывает меня командир роты и говорит, вот тебе увольнительная. И ты сейчас иди переоденься в парадную форму. И в понедельник к шести часам утра ты должен появиться к разводу. Я говорю, товарищ командир, я никуда не хочу, у меня некуда идти, я ничего не знаю и так далее. Увольнительная мне никакая не нужна. Выполняй. И вы знаете, я переоделся, я вышел, Братья и сестры, ни одной копейки нету, ни одного адреса нету, никакого, так сказать, знакомства нигде нету. Город Подольск, большой город. Я вышел, сам голодный, еще не было ужина. И думаю, Боже, а что мне делать? Как дожить до понедельника? Как выжить до понедельника? Где мне ночевать? Где пережить эти дни, эти ночи? И чтобы выполнить вот это указание, я стоял на остановке автобусной и думал, что же делать? Боже, люди идут, люди бегут, они все занимаются своими. А я стою на автобусной остановке и только один вопль в небо. Аминь. Ни родных нету, ни близких нету, ни знакомых нету. Боже, один Ты на небесах. Братья и сестры, я простоял Какое-то время и потом решаю так. Я сяду в автобус, как-то попаду на вокзал, заеду на вокзал и буду на вокзале, а там знаю, что там есть этот военный патруль и так далее. Если они и заберут меня, ну то хоть кушать дадут. Ведь я не нарушаю какого-то закона. А хоть кушать дадут, боже, и кушать хочется. И вы знаете, братья и сестры, я сел в автобус, не спрашивая никого, куда он едет, все равно бесплатный проезд. Я сел, стал сзади там, взялся за эту ручку и стекло осмотрю и только вопию. Бога Боже, помоги мне. И вот приехал одной остановке, то есть я в конце сажусь на другой, другой и думаю, где-то все равно попадет вокзал. Но вокзала нет, но вокзала нет, уже темнеет, уже темно. Братья и сестры, и как-то нету было желания спрашивать, а как мне попасть на вокзал. Я думаю, все равно же этот какой-то автобус да будет ехать возле вокзала, и вот когда я так продолжаю ездить, вопию до Бога, Боже, люди заходят, люди толкаются, люди говорят, люди выходят, а я себе стою, стою, не обращая ни на что внимания. Меня тоже толкали, меня тоже говорили подойди или или так далее, но один момент, и я чувствую, меня кто-то прикоснулся. Меня прикоснулся не просто толкнул, а меня коснулся кто-то. Я поворачиваюсь, стоит молодая девушка. Эта молодая девушка смотрит на меня и задает мне вопрос, ты верующий? Братья и сестры, военная форма на мне была. Я был в военной форме солдата, и она мне задает Ты верующий. Я говорю, да, она говорит, иди за мной. Мы подошли к двери, подъехали несколько остановок, вышли. Она ничего не говорит. Она вышла и идет, и я иду вместе с ней. Мы пришли в многоэтажный дом. Мы поднялись на лестничную клетку. Она позвонила и открывает дверь. Пожилая женщина, я понял, что это ее мама. И она говорит, мама, это он. Мой Господь. Мама говорит, он заходи. Братья и сестры, есть Дух Святой. Есть сила Божья, аллилуйя, аминь. Есть отвечающий Бог, хвала Богу. Но пусть не опустятся руки братья и сестры праведника. Аллилуйя, он жив сегодня. Он жив на этом месте, аллилуйя, аминь. Он есть действующий Бог, аллилуйя. И он хочет твоими руками восстановить жертвенник в твоем доме, аллилуйя, аминь. Хвала вечному Богу. Мои дорогие, я вошел в этот дом, аминь. И она говорит: я не знаю тебя. Я впервые увидела, Бог тебя показал в видении. Бог, тебе, Бог о тебе рассказал, кто ты есть и о чем ты пьешь. Аллилуйя, аминь. И она нас своей дочери говорит: зайди в автобус. Там будет солдат. И он есть такой и такой. Она рассказала какой. Братья и сестры, и она меня нашла, слава Богу. Это нашел Господь. Аллилуйя, аминь. Мне бы был хлеб поданный, мне было тепло подано, мне была кровать дана, аллилуйя, аминь. И это позаботилось небо. Слава Богу, сегодня Он готов тебе это сделать, аллилуйя, аминь. Он готов тебе, что надо делать, братья и сестры, основания разрушены, не опускай праведник руки, аллилуйя, аминь. Не опускай сегодня, а вообще, но если нужно и каяться тебе, праведник, и тогда делай это, аминь смущение приходишь. Нету дерзновения. Но сегодня возьми, одень эфот. Аминь. Аминь. И стань, как священник в доме своем. Аллилуйя. Аминь. Возьми Библию в руки, Ава, Отче. Аллилуйя. Перед детьми своими. Аминь. Аллилуйя. Может быть, они никогда не видели, когда ты брал Библию. То сегодня, мама дорогая, возьми Библию в руки. Аллилуйя. Аминь. Пусть твои дети услышат Слово Божие. Аллилуйя. Аминь. Пусть они увидят, что моя мама сегодня меняется, аминь, что мой отец меняется, что он отходит от компьютера, он отходит от телевизора, а приходит к Библии. Аллилуйя, аминь. И если начнешь это делать, небо наклонится над твоим домом. Аллилуйя, аминь. Небо придет ответом. А воочи, ибо сильно Слово Божие. Слава Богу на веки. Аллилуйя, аминь. И вот мы будем сейчас молиться, братья и сестры. И я прошу вас, аллилуйя, аминь, те, кто сегодня хочет, чтобы в ваших домах был восстановлен жертвенник. Аллилуйя, аминь. Сына Аллилуйя, аминь Вы имеете право поднять свою руку И сказать, Боже, Боже, войди в мой дом Аллилуйя, аминь Войди через меня, Аллилуйя, аминь Войди, Господь Сына Ребе-Ребе-Раудес Аллилуйя, аминь Сегодня сильно, Господь, войди Аллилуйя, на Твое решение должно быть Сына Ребе-Раудес Аллилуйя, аминь. Восстанавливай жертвенник. Аллилуйя, решай этот вопрос. Меняй свое положение и подай знак Богу. Аллилуйя, аминь. Что мы, я есть согласен. Аллилуйя, аминь. И небо будет отвечать. Слава Богу. молимся.